Так, всем хай, меня зовут Семенов Николай. Приветствую на научно-практической конференции «Науки юноши питают». Это мой проект «Мобильная игра Ланхо», руководитель Ангелина Петровна. Так, проблема данного проекта в том, что раннее поколение детей не знает свою родную литературу, а также у него нет мотивации изучать Ланхо в книжках и в школе. Ну, еще они уделяют свое основное время в интернетах, в гаджетах и в разных играх. Да. Решение данной проблемы это то, что нужно сделать такой продукт, чтобы он заинтересовал, чтобы он был упрощенным, а также чтобы он мотивировал изучать дальше Олонхо. Мы думали и получили четкий, так скажем, продукт. Это получается у нас игра. Это мобильная игра про Олонхо в жанре 2D пиксельного платформера. Обучение проходит путем прохождения сюжета игры, а пиксельная, потому что легче рисовать и выглядит довольно, так скажем, красиво. Целевая аудитория это Вася, ему 13 лет, а также он любит играть в мобильные игры. Иногда изучает свою культуру, а также живет в Якутии. Так, бизнес-схема у нас будет напрямую с клиентом, то есть B2C. Клиент играет в нашу игру и смотрит в рекламу. А также есть внутренние игровые покупки в виде доната или разных предметов. Монетизация у нас проходит внутренними игровыми покупками, разные спонсорства, реклама. Также будем продавать ассеты из игры в Unity Store. Вот на слайде представлен мировой рынок игр, так скажем. Видим, что большинство игр проходится на мобильные устройства. И, в принципе, это очень много. Наше конкурентное преимущество это, во-первых, обучение, сделанное с помощью игрового геймплея. Во-вторых, это игра. В-третьих, это обучение проходит незаметно. Например, игроки часто запоминают сюжет разных игр. То есть, мы все знаем скандинавскую мифологию, но откуда мы его знаем? Мы знаем его из разных игр, а также из кино, фильмов разных. Например, Марвел или скандинавская мифология, где Один, Тор там и все такое. Разработчики это Семенов Николай, я менеджер, Гаврилия Вариана у нас дизайнер и Василий Вячеслав, программист. Наши контакты и спасибо за внимание. Спасибо за внимание. До свидания.